Спортанзор. Всем привет, друзья! С вами Анзор Сабанов, и это программа «Спортанзор». Сегодня мы проведем ее с вами на открытом воздухе. Посвятим ее фестивалю бега «Быстрее ветра» памяти Николая Генриховича Булакина. Сейчас все готово к первому старту. Побегут дети 3-5 лет, но пока идет разминка. Пока разминка, немного предыстории. 3 года назад, когда по улицам Абакана впервые пробежали полумарафон и другие дистанции жители и гости города, многие надеялись, что со временем это станет славной традицией. Но нашлись и те, кто не надеялся, а верил в это и, самое главное, действовал. И фестиваль действительно стал традицией, хотя сегодня в моде немного другое, более многогранное слово – бренд. Что ж, брендирование прошло успешно. В этом году фестиваль «Быстрее ветра» переварил очень важную с точки зрения развития отметку. Речь, конечно, о численности участников. Буквально за считанные недели было разобрано 2200 слотов. Основная масса спортсменов подойдет в стартовую зону чуть позже, к церемонии открытия, а пока мы отправим на дистанцию малышей. Вот они, маленькие и красивые. Давайте познакомимся немножко. Ребят, привет! Как тебя зовут? Алиса. Что будешь делать сейчас? Бегать. Бегать много будет? Долго бежать надо? Да. Справишься? Кто привел? Мама с папой. А мама с папой сами бегут? Уважаемые родители, Нет. Нет, вот скажи, чтобы в следующий раз с тобой бежали. Вот еще кто-то. А тебя как зовут? великолепный и сахатый лось. Стесняешься? А тебя? Будут аниматоры здесь. Не назову. Вы будете детей Сколько годиков? после той финишной рамки. Справишься, пробежишь? Тренировку раскрасить. Все, здорово, удачи вам. Вот такие замечательные ребята у нас прямо сейчас отправятся. Вот уже Андрей Анатольевич Ромащенко готов дать им старт. Сколько побегут ребятишки? Ребятишки побегут 500 метров, 3-5 лет. Но я думаю, это в этом году экспериментальный забег у нас таких маленьких. Ну, смотрите, какие пупсы. Просто удовольствие. Скажите, пожалуйста, что бы вы посоветовали их родителям? Потому что кто-то говорит, родители-то не бегут, а дети бегут. Родители не побегут у нас побегут с ними великолепный сказочный герой лось. И побегут аниматоры с ними, с детьми, поэтому родителям переживать не надо. Все. На трассе работают лучшие спортивные школы, все будет хорошо и прекрасно, не потеряются. Давайте еще познакомимся с лосем. Привет, как зовут? Денис. Денис, тебя зовут Денис? Что, как в костюме-то бегается? Не знаю, пока не пробовал. Проба сегодня. Но попробую. Хорошо, твои пожелания ребятам, которые вслед за тобой побегут? Ну, бежать первыми и лучших секунд желаю. Все, здорово, отлично. 5. Вот и побежали пупсы в компании со сказочными персонажами, чтобы не страшно было без мамы и папы. Всего 500 метров. И вот они, первые заветные медали. Да, вот так быстро проходит дистанция в 500 метров. Итак, все малыши получили долгожданные медали и почетные подарки. Ну а тем временем на старте выстраиваются участники второго детского забега. Это дети 6-10 лет. Им предстоит пробежать дистанцию уже немного поболее километр. Так что давайте дождемся, когда они отправятся из стартовой зоны. Ну и, конечно же, встретим их на финише. Порядок все тот же. Главное, действующие лица – дети. Поэтому родителей просят на дистанцию не врываться, а поддерживать своих любимых малышей из-за ограждения в целях безопасности. Но пора. Глава Абакана Алексей Лемин и депутат Государственной Думы Сергей Сокол уже готовы дать старт. 2, 1. Вот это азарт, ведь нет в этом забеге победителей, медали получат все, тем не менее каждый хочет обогнать ближнего своего. У кого-то получается, у кого-то не очень, но до финиша добираются все. Как зовут? Егор. Как настроение?
Хорошая? Легко было бежать? Нет. А где было сложно? Когда на стадионе бежали. Там уже сложнее? Да. Дыхалки не хватило? Понятно. Ну а дальше побежишь еще сегодня на 3 километра? Нет. Нет, в следующем году. Наверное. Как зовут тебя? Тимофей. Тимофей, скажи, пожалуйста, ну а тебе как бежалось? Нормально. Не сложно? Нет. Понятно. Ну вот ребенок пробежал, вы тоже, смотрю, бежите. Что заставило поучаствовать в этом фестивале? Мы каждый год участвуем. 3-й год уже. Да. Понятно. Чем нравится? Тем, что мотивирует тем, что я даже не знаю, как сказать. Ну, во-первых, наверное, потому что спорт и полезно для здоровья. А ребенка... Вот и все. Детская прелюдия к основным стартам завершена. Впереди массовые забеги, в которых важно уже не только участие, но и победа. Но для начала пауза. К месту событий подтягиваются сотни спортсменов. Пора начинать торжественную церемонию открытия. Сегодня на старт наших дистанций вышли и выйдут более 2000 любителей спорта и здорового образа жизни. От самых маленьких, которые совсем недавно научились ходить, до маститых мастеров спорта и победителей чемпионата страны. И всех нас объединяет одно. Это любовь к спорту, любовь к здоровому образу жизни и любовь к нашему городу. И сегодня все мы получим заряд бодрости, заряд хорошего настроения. Сегодня мы победим время, победим дистанцию, а самое главное, победим самих себя. Наш фестиваль – это уже одно из самых массовых и масштабных спортивных мероприятий в Сибири. Это одно из тех редких мероприятий такого масштаба, где до сих пор не существует стартового взноса. И на сегодняшний день это совершенно бесплатное мероприятие. И за что нужно сказать отдельное спасибо нашим спонсорам, нашим партнерам и, конечно же, нашим друзьям. Дорогие друзья, с праздником еще раз вас всех! С Днем спорта! Прежде всего хочу поблагодарить Алексея Викторовича. Уже 3-й год фестиваль «Быстрее ветра» проходит в самом живописной улице города Абакана, по улице Ленина. И с каждым годом количество участников растет. В этом году правительство республики выделило дополнительно средства для увеличения призового фонда. И надеюсь, что в ближайшее время этот региональный уже теперь фестиваль бега будет только расти, и количество участников, представителей всех городов Сибири и представителей всех регионов Сибири только приумножаться. Я хочу всех поблагодарить за участие, пожелать успехов, новых побед, достижений. Спасибо большое. Бег – это такой самый, наверное, доступный и демократичный вид спорта. Здесь люди всех поколений. Профессий очень много молодежи, те, кто видел, как стартовали малыши, ну, вообще красавцы, это просто прекрасно. Я отмечу, что, ну, наверное, бег – это один из самых эффективных способов поддерживать хорошую физическую форму, а здоровый образ жизни – это наше с вами будущее. Вот эта вот массовость на фестивале, огромное количество участников подчеркивает наше единение в республике, силу духа, и это означает, что перед нами нет преград. Конечно, это прежде всего спортивные соревнования, там ждут призы, и медалей хватит на всех, самое главное – это участие. Всем неукротимой энергии и хорошего настроения. Поздравляю вас с праздником! Итак, все добрые напутственные слова сказаны, прозвучал гимн страны, пора возвращаться в стартовый створ. Впереди 2 самых массовых забега. В 3-километровом, который продолжает программу, к примеру, участвуют 700 человек. Ребята, что заставило выйти на старт сегодня? Победить. Желание победить? Да. А что для этого и делаете, чтобы победить? Готовимся. Где, каком видом спорта занимаетесь? Водным полом. Волейболом? Водное поло. Водное поло? Ну а как же с бегом у вас? Хорошо. Легкой отлично? атлетикой занимаюсь. А, еще легкая атлетика. Ну тогда ладно, хорошо. Так, девчонки, а вы на что претендуете сегодня? На какое место? На какое-нибудь? Да. А если точнее? На первое? Только на первое, всегда нужно только на первое. Тренируетесь, готовились? Да. Как готовились? Хорошо. Хорошо, это как? Бегали, прыгали, отжимали? Бегали и прыгали. Много бегали. Хорошо, ладно. Так, а вот у нас еще есть команда в полосатых купальниках. Ребята, вы какую школу представляете? КСШ Абакан. Комплексная? А вид спорта?
Спортивное ориентирование. Спортивное... ну то есть для вас бег это вообще родное? Да. Сегодня 3 километра, это разве много для вас? Мало, разминка. А что на десятку тогда? Не пустили. Конечно, на 3 километра отправляются не только подростки, но и взрослые, и ветераны. В общем, это самая народная дистанция. Она не требует суперподготовки, но из бухты-барахты ее не пробежишь. 1. И вот, 700 человек. Улыбки, аплодисменты, подбадривающие выкрики, огромный поток проносится по парку культуры и отдыха, улице Катанова, вдоль краеведческого музея. Большинство здесь, чтобы получить удовольствие, чтобы приобщиться к такому крутому событию, как «Быстрее ветра». Но есть и те, повторимся, что вышли на дистанцию за победой. И вот они-то точно быстрее ветра. Беги на 3000 метров. Объявляем. Никит, скажи, пожалуйста, ты легкоатлет или так просто сегодня день хорошо сложился? Легкоатлет, занимаюсь. Легкоатлет немножко? Ну, уже 7 лет. Как дистанция сегодня, как настроение? Настроение хорошее, погода тоже. Настраивался только на победу. Понятно. А где оторвался от соперников? Рядышком ведь бежали. Да нет, оторвался, так скажем, на повороте дальнем. Ну и побежал своим темпом, просто дорабатывая. Ну я смотрю, трешка легко далась, может на десятку пора задуматься. Не, просто на 3000 километров специализируюсь, поэтому моя любимая дистанция. Забег нормальный получился. Трасса хорошая, скоростная. Ну по шоссе как оно, по дороге, по асфальту? Нормально. Очень классно. Погода? Отлично. Идеально. Ни жарко, ни холодно. Да, без В общем, ветра, все хорошо. Все, чтобы хорошо бежать, сделано. А вот и первые среди девочек, но после такого спорта от интервью приходится отказаться, надо бы выдохнуть. Еще несколько минут, и вот уже поток финишеров становится бесконечным. Приличное количество человек финишировало на 3000 метров. Интересно просто вот что, спросим у профессионала Александра Шейка, все-таки время, за которое они пробежали, насколько оно солидное? Ну, я думаю, это достаточно хорошее время показано спортсменам. Ну, и показали это время все профессиональные спортсмены, которые тренируются. То есть, я думаю, хорошее время. Твои воспитанники здесь сегодня? Они просто сегодня помогают волонтерами, потому что у нас через 2 дня мы уезжаем на первенство Сибирского федерального округа и как бы, ну... Отдыхают и за... Да, отдыхают, восстанавливаются, готовятся к соревнованиям. Начинает прибегать на финиш главные селебрити сегодняшнего старта. В частности, директор спорткомплекса имени Николая Генриховича Булакина Дмитрий Кремзуков. Дмитрий Дмитриевич, у вас сегодня двойной праздник, насколько я знаю. У вас сегодня и «Быстрее ветра», День пограничника. Как настроение вообще? Настроение приподнято. К ребятам не попал на празднование пока, к сожалению. Но у меня все, зеленые атрибутики, вся есть, присутствует, плюс номер зеленый. Здорово, такие мероприятия должны быть. Все бегут, все борются. Всех с праздником бега и Днем пограничных войск. Как дистанция далась? Да, нормально, в этом году не готовился практически, только раз на старту все пробежал. Я же бегал в погранвойсках каждый день по 6 километров, для меня 3 километра это даже сейчас это просто... Прекрасная погода, очень много доброжелательных людей. С огромным удовольствием преодолела дистанцию и, в принципе, свою цель достигла, которую себе ставила. Подчиненные тоже сегодня здесь? Да, у нас сегодня бежит половина состава управления, потому что они делают это добровольно. Вторая половина организовывает. Да, и в большей степени бегут специалисты культуры, поэтому сейчас будем ждать и встречать на финише. Настроение супер, дистанция классная, мягкая. Я принимаю участие впервые, мне очень понравилось. Ну вы же обычно все за рулем, все больше, а в Федерации автоспорта. Что заставило все-таки встать с 4 на 2 и... Ну, автоспорт это ведь тоже спорт. А если мы являемся участниками хоть какого-то спорта, то мы любим все остальные. А так как в городе Абакане бег, горные лыжи беговые, все это культивируется, процветает. Естественно, мы тоже это будем поддерживать. В удовольствие, в кайф, классно. Спасибо за праздник. Что вы испытываете после финиша? Ну, восхищение, восторг, но я единственное только начал недавно. И поэтому для меня 3 километра, я больше 2 километров не бегал в этом сейчас сезоне. Поэтому 3 километра, ну, следил за пульсом, чтобы не выше 160 не прыгнул. А так, ну, вообще молодцы. В основном все бежали, это тоже радует. Мало кто переходил на бег, это тоже говорит о подготовленности. И люди хотели, поэтому праздник удался. В общем, все молодцы, но есть и те, кто молодец вдвойне. К примеру, семья Мишановых. Папа и мама не только сами вышли на старт, но и прокатили с ветерком своих малышей. Вы вообще сегодня решили по полной нагрузиться. Что заставило вот таким облаком выйти? Поймать атмосферу, влюбиться в бег и продолжать.
Ну и чтобы смотрели, как это все происходит. Ребята, будут заниматься спортом? Надеюсь. Надеюсь. Надеюсь, или... Вот уже 500 метров пробежала сегодня доча. Как зовут? Катя. Катя, как пробежала сегодня? Хорошо. Хорошо, молодец. Что бы вы посоветовали молодым семьям, чтобы они... Как нужно следить за собой, за своей формой? Правильная расстановка приоритетов, времени, найти баланс. Это сложно, но можно. А на самом деле желание, вот и все. Желание будет, найдутся все. Вообще семейных историй на фестивале очень и очень много. Участвуют, к примеру, в забегах дети и внуки Николая Генриховича Булакина. Ну а это уже Николай Иванович Патрин, старейший участник фестиваля «Быстрее ветра». Можно нескромный вопрос, сколько вам лет? В декабре 84. 84, и вы тем не менее бегаете. Что заставляет вас это делать? Ну, для здоровья. Как вообще чувствуете себя сейчас после забега? Ну, как видите, способен разговаривать без особой одышки. Как праздник вам вообще этот? Супер. Вот такие железные люди. Ну а имена победителей 3-километрового забега на ваших экранах. Все они получили медали и пожелания в следующем году повторить. Друзья, все выстраиваются в створе. Это участники забега самого большого, 2 самых больших забегов. Ну и по традиции, конечно же, мы должны с ними пообщаться, спросить, как они вообще дошли до этого, для того, чтобы выйти сегодня на старт. Здравствуйте! Скажите, что заставило выйти сегодня на старт? Себя проверить. Ну, а вас? Ну, жизнь – это здоровье, а здоровье – это спорт. На какое время рассчитываете? 5:30. 30 это сколько? 53. Ну, надеюсь, все получится. Вот у нас молодое поколение есть. Вы сколько бегу посвящаете времени в вашей жизни? Я этим спортом занимаюсь уже лет 6, наверное. Сегодня 21 километр бегу. Всем нравится этот вид спорта? Для здоровья, для себя просто. Просто для себя. Хорошо, вот молодой человек. А ты, наверное, хочешь быть красивым? Да. Самое главное это поесть, прийти на спорткомплекс и пробежать свои 21 километр. Получится? Конечно. Если тренироваться будет, я успел все сделать 2 скоростные тренировки, все отлично, самочувствие отличное. Ладно, удачи всем, ребята. Давайте помашем каналу Абакан 24. Всем спорт! Итак, друзья, пока все готовятся к старту на полумарафон и на 10 километров, мы пообщаемся с людьми. Вот они с флажочками. Их называют пейсеры, от которых зависит очень многое. Вот Алексей нам сейчас расскажет, что зависит от него. Да, здравствуйте, всем привет. Поздравляю с праздником, фестиваль «Быстрее ветра». Пейсер, что делает пейсер? Пейсер ведет людей со своим темпом, который указан на флажке, не дает им ускоряться, не дает им замедляться, они за ним держатся, как за ведущим. И наша самая главная задача сделать бег, сделать прохождение дистанции для участников комфортным, приятным и веселым. Что требуется от пейсера, как вас отбирают вообще? То есть, как говорят, вот ты подоходишь, а ты нет? Ну, на самом деле, отбор не такой жесткий, просто нужно себя зарекомендовать в беговом круге, что ты можешь пробежать без проблем эту дистанцию, и ты дисциплинированный человек, это самое главное. Ну все, пора, друзья, пора проводить со старта тех, кто готов преодолеть 2 самые серьезные дистанции. Тут и знакомые всем лица, мастера спорта Денис Чертыков, Артем Попов. Тут и глава города, а рядом с ними парни и девушки, мужчины и женщины, которые приехали в Абакан ради фестиваля. 3, 2, 1. Стойкость. Пожалуй, это слово лучше любых других подходит для того, чтобы описать спортсменов, решивших покорить 10 километров и полумарафон. Конечно, среди атлетов есть профессионалы, для которых это обычные рабочие дистанции. О них поговорим отдельно, но сначала порадуемся за простых любителей здорового образа жизни, которые участвуют в фестивале не ради победы, а чтобы преодолеть в первую очередь себя, а уже потом дистанцию.
Ну а профи? А что профи? Профи бегут, вызывая зависть у всех и вся. Белую зависть, естественно. Наверное, каждый бы хотел вихрем пронестись по трассе, подобно, например, первым финишерам 10-километровой гонки. А первыми закончили ее Александр Захаров из Ачинска и Егор Матвиенко из Красноярска. Самочувствие хорошее, но солнце вроде не подвело, потому что почти вся дистанция шла по теньку. Как бы хорошо было, комфортно. Норматив свой уложился, на который рассчитывал? Улучшил почти на минуту предыдущий результат. Хорошо, классно, я доволен. Рекорд установил личный. Все. Как вообще праздник? В Абакане первый раз, не первый? На забеге первый раз, очень понравилось, классно. Спасибо организаторам, городу. Побегать по перекрытому центру города не часто удается где-то, поэтому очень классно. Ну и победительница дистанции 10 километров, но уже среди девушек. Алевтина Лемина. Алевтина, ну и вы организатор соревнований и победительница. Как настроение, как дистанция? Отличное настроение. Вся организация, в принципе, за 2 года была отлажена. И, собственно говоря, пришло время посмотреть на соревнования изнутри, чем, собственно говоря, я и занялась. Ну и как? Честно, не ожидала быть первой, но планировала выложиться на максимум, потому что, ну, как это организатор, надо бежать на все 100%. То есть это первая медаль «Быстрее ветра» у вас? Да, первая. Наконец-то, да. Я стала участником своего же фестиваля. А пока победители и призеры десятки делились своими впечатлениями, лидеры полумарафона преодолевали второй круг. А кто же лидеры? Наши парни Денис Чертыков и Артем Попов. Собственно, мало кто сомневался, что именно они будут решать судьбу золота. Так и вышло, а сильнее оказался Денис Чертыков. Сколько доволен своим временем, результатом и всем остальным? Очень доволен, не рассчитывал так быстро пробежать, но пошло, поехало и как бы получилось, что получилось. Понятно. Ну, дальше что? Что в этом году главное, в этом сезоне? Ну, чемпионат России по горному бегу, туда готовимся. Ну и может быть на стадионе побежим десятку. Ну, посмотрим по подготовке. Ну а дальше по проторенной лидерами дорожки на финиш накатываются и другие участники забегов, уставшие, но счастливые. Сразу фотографироваться. Сей важный момент нельзя не запечатлеть. Бегут сегодня все, в том числе и коллеги, наши сотрудники канала Абакан-24, Лариса Ларионова. Ларис, скажи, пожалуйста, как самочувствие главное? Дурная голова ногам покоя не дает, да? Нет, самочувствие отличное, пробежала ровно, только очень жарко. Но спасибо ребятам, поддерживали, бежишь, тебе все машут руками. Бабушка одна идет кое-как с флагом России. Давайте, девчонки, бегите, бежите, бежите. Здорово, классно, люди поддерживают. Очень приятно и заряжает прям, верится, что Абакан такой классный спортивный город. Ну и спасибо всей моей большой спортивной семье I Love Running. Спасибо моим тренерам огромное, ну и ради мамы и папы, да. Алексей Викторович, насколько знаю, вы почти в тридцатке, в общем, зачете, 6-й своей возрастной категории. Насколько это тот результат, которого вы хотели сегодня добиться? На самом деле, если сравнивать с прошлым годом, я его улучшил довольно серьезно, более чем на 4 минуты. Только в прошлом году я в своей возрастной группе был 2-й, в этом году, к сожалению, уже 6-й, потому что количество участников возрастает, состав становится все более сильным. Видите, конкуренция прибавилась даже в моей возрастной группе. Но в общем и целом своим результатом доволен. Погода сегодня замечательная, организация у нас праздника очень хорошая. Все замечательно и все хорошо. Супер, отлично, спасибо организаторам. Вообще класс, это уже традиция, 3-й раз выступаю. Вообще супер. Я знаю, вы с семьей, да? Да, с семьей. Мисюки выступают, отдыхаем, наслаждаемся. Спасибо. Кто первый прибежал, ты или мама? Мама обошла в этом году, да. 60 с копейками лет, а вот дает мне еще
пример такой подает. Так что надо заниматься, всем молодежи, всем советую. Супер, вообще отлично. Ну а когда уже все дистанции преодолены, можно немножко посидеть в теньке. Сколько пробежали сегодня? 10 километров. Ну и как? Вообще великолепно. Моя задача была привести своего одногруппника на забег и моего сына. Это получилось, им понравилось. Я думаю, что это не первый их забег и не последний. Что заставляет вообще участвовать в них? Мотивация. Жить. Жить жизнь. После такого интервью можно было бы и сворачиваться, но впереди церемония награждения. Получают заслуженные медали, денежные призы и другие приятные подарки абсолютные победители. Кроме того, лучшие определены и в каждой возрастной категории. Уйма наград. Но главную спортсмены вручили себе сами. Они смогли, они преодолели, они победили. Ну вот и все. Наш фестиваль сегодня закончился. И мне кажется, он был ярким, веселым и, самое главное, запоминающимся. Ну и, конечно же, мы всех вас ждем на следующий год.